Сейчас посмотрю, проснулась она или нет. Сейчас спущусь. Мы договорились, что сегодня пойдем до завтрака в бассейн плавать. Сейчас посмотрю, что она делает. Рубрика «Первые шаги». Сегодня дорога до бассейна от дома заняла 1560 шагов. Если посмотреть на предыдущие цифры, там было 200. Вчера, например, 2306. Великая победа. Великая победа. Таня, я горжусь тобой. Спасибо, Наташа. Спасибо, Вселенная. Спасибо вам. Родителям. Да, я на Оскаре, да. Спасибо всем. Я пришла сюда. Стоило ли? Думаю, что да. Ты была здесь когда? Нет, это мой самый первый раз после 1 года и 1 месяца я наконец пришла сюда. То 1 год и 1 месяц ты здесь прожила, и вот первый раз дошла? Первый раз. Я прошла сюда 1560 шагов. Не проползла, прошла. У человека какие-то проблемы какого-то психологического толка или еще что-то, трудно объяснить. Когда я сейчас говорю, это звучит абсурдно. Но это то, что вот здесь, понимаешь? И объяснить это очень трудно. А почему ты не пользуешься? А потому что я жить не умею. Потому что я не люблю себя, я к этому не привыкла. Я должна перестроиться. Я должна абсолютно поменять свое сознание, Наташа. И я сейчас пойду. Знаешь, что делать? Плавать я не умею. Но я пойду ходить по воде. Я хотела еще один вопрос задать. Можно? Да, конечно. Вот ты сегодня проснулась. Я сказала тебе: Тань, давай попробуем мне завтракать. Когда ты проснулась, ты хотела кушать или просто привычка? Наташа, по привычке мой организм хотел кушать. Хотел? Хотел. Ну, то есть мои мозги еще хотели есть. 2 ложки овсяной каши, это ничего такого? 2 ложки овсяной каши. Окей, давай, занимайся. Можно? Да. Я пошла. Давай. Друзья мои, не поминайте их. Тут спасатели сидят 2 человека, 1. И вот второй спасатель. Вот, на 2 человека купающихся, на 3 есть 2 спасателя. Я думаю, мы не погибнем в наших начинаниях. Ну что, наплавалась? Наташа. Я хочу сказать, что поднять тост за то, что в это трудное время, непростое, скажем, не трудное, непростое. История знала времена, которые гораздо сложнее были. Я имею огромное счастье, у меня оно есть, действительно удача. Я об этом думала, что самое главное, что со мной случилось, это то, что моя сестра и я, мы единомышленники. Это просто удача, потому что в наше время в семье люди расходятся, расстаются, теряют связи только из-за того, что у них разные политические убеждения. Ну а политические убеждения, как я понимаю, понимаешь, различия вот наши, они
потом проявляются во всем. Морали, нравственности, взгляд на жизнь. Поэтому, Наташа, за тебя спасибо тебе, что ты человек, и что ты понимаешь, что такое жизнь, и что такое люди, и что все мы одинаковые, что мы из кожи, и крови красной, из вообще все у нас одинаковое. Мы плачем громко и больно, и смеемся от счастья, поэтому все люди равны. Я хочу за это выпить. Мы не должны друг друга ненавидеть, мы должны друг друга только любить. За вас, ребята. Я вас очень люблю всех.